السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: наша община не должна ограничиваться только разговорами, ибо это не является нашей основной целью. Необходимым является очищение души и улучшение, для чего Всевышний Аллах и воздвиг меня. Это означает, что Он хотел, чтобы в общине произошли практические изменения. Когда Он сказал, что община не должна ограничиваться только разговорами, то Он имел в виду, что мы не должны останавливаться только на словах. То есть не должно быть так, что там, где мы видим свою личную выгоду, мы изменяли своим убеждениям и не могли сохранить высокий уровень своей нравственности. Более того, мы должны сделать частью своей жизни веру в Аллаха, исследование Его повелениям, улучшение себя и всегда сохранять чистой свою душу. И когда все это будет достигнуто, тогда мы сможем выполнять свои обязанности согласно тому обету, который мы дали Ему. И для этой цели Всевышний Аллах и воздвиг Хазрата обетованного Мессию мир ему. Так что каждый мусульманин Ахмади должен помнить, что ему необходимо следить за тем, чтобы выполнять все повеления Всевышнего Аллаха для выполнения того обета, который мы дали Ему. И мы всегда должны помнить о том, что нашей целью должно быть снискание довольства Всевышнего Аллаха. В прошлой пятничной проповеди я тоже говорил о том, что Всевышний Аллах изрекает, что если вы хотите видеть примеры принятия вашей мольбы, то вы должны следовать повелению, пусть же будут они послушны мне. То есть они должны согласиться с тем, чтобы следовать моим повелениям. Что означает следование повелениям Всевышнего Аллаха? Это означает, используя все свои силы и способности, выполнять все повеления Всевышнего Аллаха и прожить свою жизнь согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Так что в этой особой высокодуховной атмосфере Рамазана мы должны проанализировать себя, до какой степени мы сделали следование повелениям Всевышнего Аллаха частью своей жизни.
Если все еще это не так, то есть повеления Всевышнего Аллаха не стали частью нашей жизни, то наши слова о том, что мы согласились с тем, что будем следовать повелениям Всевышнего Аллаха, являются лишь пустыми притязаниями. Всевышний Аллах в Священном Коране рассказал о многих повелениях. И мы должны постоянно держать в поле своего зрения повеления Всевышнего Аллаха для того, чтобы наше внимание было обращено к улучшению своей души. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько повелений Всевышнего Аллаха из тех повелений, которые, с одной стороны, играют очень важную роль в очищении нашей души, и, с другой стороны, создают атмосферу любви, мира и гармонии в обществе. Всевышний Аллах в Священном Коране изрекает: «И слуги Всемилостивого, те, которые ходят по земле смиренно, и когда невежды обращаются к ним, они говорят в ответ: мир». Таким образом, Всевышний Аллах дал краткое описание учения великой нравственности и духовной революции, которую совершил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его последователей. То есть сподвижники создали в себе эту великую нравственность еще в то время, когда мир был погружен во мраки, находясь в лапах сатаны, и эгоизм, самолюбование, смуты и раздоры бросили мир в пропасть гибели. И в такое время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не только научил людей высокой нравственности, смирению и искренности, но и более того, появились такие люди, которые являются практическим отражением этого аята. И в наше время, когда мир находится в таком же состоянии, Всевышний Аллах воздвиг смиренного слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы создать общину таких же слуг Всемилостивого. Так что для каждого человека, который связан с его общиной, всегда необходимо стремиться к тому, чтобы соответствовать этому стандарту. Всевышний Аллах изрекает в отношении слуг Всемилостивого: «Они ходят по земле смиренно». То есть они ходят по земле спокойно, достойно, смиренно и без всякого высокого высокомерия. Так что для истинного слуги Всемилостивого необходимо, чтобы он всегда заботился о том, чтобы в нем всегда было смирение, достоинство, и он был бы чист от всякого высокомерия. И когда это достигнуто, тогда эти люди распространяют любовь в обществе, и они становятся гарантией мира. Их достоинство и смирение ведут их к тому, что когда невежественные хотят ввергнуть их в плохие дела и смуты, они отвечают им саламом, миром, говоря тем самым: «Вы хотите от нас ссор и смут, но мы, вместо того, чтобы спорить с вами, молимся за вас, желая вам мира и спокойствия». И особенно, когда человек проявляет такое поведение, обладая полномочиями и силой, тогда эта его высокая нравственность делает его истинным слугой Аллаха. То есть, когда человек проявляет эту высокую нравственность, следуя повелению Всевышнего Аллаха, чтобы стать слугой Всемилостивого, тогда такие люди становятся обретающими приближение ко Всевышнему Аллаху, и это и есть те люди, чьи молитвы принимаются. И это есть те люди, о которых Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что они из числа тех людей, которые очищают свои души и становятся обретающими благоволение Всевышнего Аллаха.
И они становятся из числа тех людей, которые устанавливают власть Всевышнего Аллаха в мире. Всевышний Аллах желает, чтобы в мире распространились любовь, братство и смирение, то есть в мире распространились всякого рода добро и благо, закончились всяческие пороки, и люди избавились от лап сатаны. И чтобы, следуя повелениям Всевышнего Аллаха, человек сделал этот мир местом спокойствия и обителью рая на земле. И для этой цели Всевышний Аллах и не спосылает пророков в этот мир. И самое всеобъемлющее учение об этом принес в мир наш повелитель Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы научить мир способом того, как стать истинными слугами Всемилостивого, чтобы сообщить людям этого мира о том, что если они хотят понять глубокий смысл вечного рая, то, во-первых, они должны совершать свои дела в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха, превращая этот мир в рай. И они должны стараться быть причисленными к тем людям, о которых Всевышний Аллах изрекает: «Войди в среду слуг моих и войди в рай мой». Посредством святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Всевышний Аллах сообщил нам радостную весть о Рамазане, что в этом месяце двери ада закрываются, и двери рая открываются. И Всевышний Аллах приближается к своим слугам. Всевышний Аллах присутствует всегда и везде, и Его нисхождение на ближайшее к нам небо означает, что во время Рамазана Он воздает за благие дела большим воздаянием и больше принимает мольбы, чем в другие дни. Так что каждый претендующий на веру, каждый мусульманин Ахмади, который является истинным мусульманином, давшим обет верности искреннему слуге святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, для того, чтобы стать слугой Всемилостивого, должен стараться распространять мир и спокойствие в обществе, анализируя себя, проявляя смирение, избавляясь от высокомерия и покончив с ссорами у себя дома и в обществе. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назидая нас об этом в разные времена, явил наилучший образец этого. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрек: «Всевышний Бог повелел мне: проявляйте такое смирение, чтобы никто из вас не проявлял гордости перед другим». Для проверки этого уровня смирения нет никакого очевидного инструмента и метода. Каждый человек, который на самом деле претендует на обладание верой, сам должен спросить себя и ответить на вопрос, полностью ли мы очищены от гордыни. Не гордимся ли мы принадлежностью какой-либо уважаемой семье? Не гордимся ли мы тем, что наше финансовое состояние лучше, чем у других? Не гордимся ли мы тем, что наши дети более образованы, чем у других? Не гордимся ли мы тем, что более способны и знающие, чем другие? Не гордимся ли мы каким-то своим благим делом? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что никакой араб не имеет превосходства над неарабом, и никакой неараб не имеет превосходства над арабом. То есть в этом принадлежности какой-либо нации нет никакого повода для гордости одного перед другим. Самым главным является богобоязненность, и в уме того человека, в котором есть богобоязненность, не может появиться гордость.
Иногда гордость человека своими знаниями увеличивается до такой степени, что он даже отдаляется от своей религии. Посмотрите, до какой степени проявлял смирение святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда по приказу Всевышнего Аллаха он объявил следующее: «Я являюсь вождем всех сыновей Адама». И это является такой высокой честью, которой обладает только наш повелитель, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но после обретения этой вершины, до которой никто не может дойти, наш повелитель, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объявил о вознесении на еще большую высоту, произнеся следующие слова: «Авала фахра» – «Во мне нет никакой гордости». Теперь я расскажу еще одну притчу о явленном святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прекрасном примере того, как покончить со смутами и раздорами в обществе и создать атмосферу мира и братства в обществе. Однажды один иудей старался доказать превосходство Хазрата Мусы, мир ему, но мусульмане очень строго сказали ему, что самое высокое место занимает святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Услышав это, этот иудей подошел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «Это для меня мучительно». И тогда вождь всех пророков сказал: «Не возвеличивайте меня над Моисеем». Это есть прекрасный пример того, посредством чего в обществе устанавливается мир. И это является еще и ответом всем тем людям, которые обвиняют этого правителя мира, спокойствия и примирения в том, что из-за него нарушился покой в этом мире. И в этом содержится пример и урок для тех людей, которые совершают злобные и варварские акты, якобы во имя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но нам, претендующим на то, что мы являемся последователями святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поручена обязанность опровергнуть эти обвинения. Если мы претендуем на то, что мы являемся истинными мусульманами, тогда мы должны приложить усилия, чтобы стать примером того истинного учения, на следование которому мы претендуем. И такие вещи, с одной стороны, делают нас приближенными ко Всевышнему Аллаху, а с другой стороны, мы можем стать наставниками этого мира, распространяя прекрасные учения ислама. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назидая своих сподвижников, изрек: «Всевышний Аллах сказал: тот, кто проявлял ради меня смирение такого уровня, говоря это, он положил свою ладонь на землю, того я возвышу до такого уровня, говоря это, он вытянул свою руку вверх». То есть тот, кто проявляет смирение ради Всевышнего Бога, и тот, кто ненавидит высокомерие ради снискания довольства Всевышнего Бога, и тот, кто ради Всевышнего Бога прилагает усилия, чтобы искоренить ненависть в обществе, чтобы в мире был установлен мир и спокойствие, тому Всевышний Бог дарует такие высоты, которые находятся за пределами представлений человека. Всевышний Бог даровал нам эти дни Рамазана для исправления себя. Как я уже сказал, в эти дни нам очень необходимо проанализировать себя. Мы должны покончить со своими ссорами в своих домах. И для каждого мусульманина Ахмади необходимо, покончив с ссорами в своих домах, создать в них атмосферу мира и спокойствия. Каждый мусульманин Ахмади должен стараться распространять мир в обществе, закончив ссоры со своими братьями. В основе этих ссор чаще всего лежит высокомерие и эгоизм.
Очень необходимо молиться о наставлении своих противников, проявляя терпение в ответ на их слова и дела, для того, чтобы в мире закончились смуты. Да, мы много говорим об установлении мира, спокойствия и любви в мире, но истинность этих слов проявляется для нас тогда, когда мы сами бываем заняты этим. Когда мы сами стараемся устанавливать мир и любовь, совершая пожертвования ради Всевышнего Бога, который повелел нам устанавливать мир и спокойствие. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, наставляя свою общину, изрекает: «Я увещеваю членов своей общины о том, чтобы они оберегали себя от высокомерия, потому что высокомерие очень ненавистно в глазах нашего всеславного Бога. Тот человек, который не хочет слушать своего брата со смирением и отворачивает от него свое лицо, тоже взял какую-то часть из высокомерия. Постарайтесь, чтобы в вас не было никакой части из высокомерия, чтобы вы не были погублены и обрели спасение вместе со своей семьей. Склоняйтесь перед Всевышним Богом, и больше, чем кого-либо человек может любить в этом мире, любите Его. И больше, чем человек может бояться кого-либо в этом мире, бойтесь Всевышнего Бога. Станьте обладающими чистыми сердцами и чистыми намерениями, и станьте кроткими и смиренными и беззлобными, чтобы вы были помилованы». Так что это есть то состояние, которое каждому из нас необходимо создать в себе. Благодаря этим дням Рамазана мы должны стараться покончить со всякого рода высокомерием, и мы должны стараться распространять мир, и для этого мы должны также обращать особое внимание к мольбам. А затем, в другом месте, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: «У Всевышнего Бога нет такого обычая, чтобы Он оставлял неуспешным и в убытке и причинял унизительную смерть тому, кто проявляет перед Ним смирение. Тому, кто приходит к Нему, Он никогда не позволяет пропасть напрасно. С того времени, как появился мир, невозможно найти такого примера, что какой-то человек, обладая связью с Богом, оказался неуспешным». Хазур поясняет: это значит, что прочная связь с Богом является обязательным условием успеха. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: Всевышний Бог хочет от человека, чтобы он представлял перед ним не только свое личное желание и, будучи искренним, склонился перед ним. Хазур поясняет: то есть человек не должен представлять пред Аллахом только свои личные желания, и чтобы он поклонялся Богу только тогда, когда у него есть какая-то личная цель. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: того, кто поклоняется таким образом, не постигает никакое несчастье, и из всякого затруднения выход для него находится сам по себе. Как говорит об этом сам Всевышний Аллах: «А кто боится Аллаха, тому устроит Он выход из положения, и Он наделяет его богобоязненностью оттуда, откуда он и не предполагает». Хазур поясняет: в этом аяте слово «риск», «удел» означает не только пищу, но включает также и знание, почет и тому подобные вещи, в которых человек нуждается. Всевышний Аллах никогда не позволяет пропасть тщетно тому, кто имеет с Ним малейшую связь. Затем он изрекает: человек, который является бессильным созданием, из-за своей несчастной судьбы начинает считать себя чем-то значимым, и в нем появляется высокомерие и надменность. До тех пор, пока человек не начинает считать себя ниже всех на пути Аллаха, он не может обрести спасение. Поэт Кабир сказал правду: «Я благодарен Всевышнему Аллаху за то, что я родился в небогатой семье, и каждого я приветствую саламом».
Если бы я родился в какой-то богатой семье, то мне было бы трудно найти Бога. В то время, когда люди гордятся своей принадлежностью к богатой семье, Кабир, глядя на свое происхождение из небогатой семьи, благодарит Бога. Так что каждый человек должен всегда смотреть на себя, как на никчемного, и считать себя ничего не знающим. Когда каждый человек, даже если он принадлежит к большому уважаемому роду, будет внимательно смотреть на себя при условии обладания внутренним зрением, он обязательно найдет себя в каком-то аспекте недостойным и никчемным. Хазур поясняет, значит, главным условием этого является обладание внутренним зрением, анализ своего состояния и самопознание. И в этом случае не может возникать. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: человек никоим образом не может войти в Царство Всевышнего Бога до тех пор, пока он не проявляет по отношению к бедной и беспомощной старухе такие же нравственные качества, которые он проявляет по отношению к человеку из великого рода и занимающему высокий пост, и пока он не избавил себя от всякого рода гордыни, высокомерия и надменности. Так что это и есть тот стандарт, для обретения которого мы должны приложить усилия. Если наши притязания о том, что мы будем устанавливать Царство Бога в мире, распространяя Его религию, является истинным притязанием, тогда мы должны сделать свое состояние соответствующим этому. То есть вначале мы сами должны войти в Царство Всевышнего Бога. Хазрат Обетованный Мессия мир ему также говорил об этом, сказав, что если в нас есть высокомерие и подобные ему вещи, и мы не анализируем свое состояние и считаем себя в чем-то великим, и в нас присутствует какого-либо рода высокомерие, то мы никоим образом не можем войти в Царство Всевышнего Бога. Так что эти дни, которые по милости Всевышнего Аллаха нам доступны для создания в себе духовного преобразования и для того, чтобы наши молитвы были услышаны, нам надо уделять этому особое внимание. Если кто-то из нас чем-либо гордится или что-то является для него препятствием на пути проявления смирения и искренности, или какая-либо вещь, связанная с нами, нарушает спокойствие в обществе, мы должны избавиться от этого, поклоняясь Всевышнему Аллаху и прося у Него помощи, чтобы наша личность стала распространяющей повсюду мир, а не распространяющей беспокойство и смуту. А в другом месте Священного Корана Всевышний Аллах в связи с тем, как выполнять свои обязанности, как распространять мир и как спасти себя от высокомерия, изрекает: «И поклоняйтесь Аллаху, и не предавайте ничего Ему в сотоварищи, и к родителям благодеяния, и к близким родственникам, и сиротам, и бедным, и соседу близкому по родству, и соседу чужому, и спутнику, и путнику, и тому, кем владеют правые руки ваши. Воистину, Аллах не любит того, кто горделив, хвастлив». В этом аяте Всевышний Аллах после повеления о поклонении и запрете многобожия обращает наше внимание к выполнению некоторых обязанностей. Рамазан, с одной стороны, является месяцем, обращающим наше внимание к поклонениям, а с другой стороны, является месяцем, обращающим наше внимание к выполнению своих обязанностей. То есть выполнение своих обязанностей в эти дни тоже является обязательным для верующего. На самом деле, факт заключается в том, что человеку всегда надо выполнять эти обязанности. Но Рамазан является таким месяцем, который предоставляет человеку возможность привыкнуть к этому. Если нет этого выполнения своих обязанностей, тогда только поклонения не могут сделать верующего
достигшим всех целей Рамазана, главная цель которого состоит в том, чтобы эти чистые изменения, которые мы создаем в себе в этот месяц, навсегда стали частью нашей жизни. Во-первых, те поклонения, которые мы совершаем в этот месяц, должны стать постоянной частью нашей жизни. И во-вторых, есть такие обязанности, в выполнении которых мы должны уделять особое внимание в этот месяц, и затем сделать их постоянной частью нашей жизни. Как говорится о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в одном повествовании, он для выполнения своих обязанностей по отношению к людям и для оказания помощи бедным и нуждающимся расходовал так много, что его щедрость превосходила сильную бурю. Даже в обычные дни его щедрость была такого уровня, которого никто не может достигнуть. Поэтому его щедрость в месяц Рамазан сравнивается с сильной бурей. И не может быть примера лучше, чем этот. Он установил прекрасный и высочайший образец выполнения своих обязанностей по отношению к нуждающимся людям, которым он оказывал финансовую помощь. И вместе с этим он заботился об их чувствах, эмоциях и других необходимых вещах. И затем он назидал также и верующих, чтобы они обратили к этому свое внимание, и это является повелением Всевышнего Аллаха. Хотя, как я уже сказал, это повеление относится ко всему году, а не только к месяцу Рамазан, но в месяц Рамазан человек уделяет и должен уделять особое внимание совершению добрых дел. Поэтому в этот месяц следует уделять особое внимание выполнению своих обязанностей, поскольку привычка совершать благие дела в эти дни становится постоянной привычкой. В этом аяте Всевышний Аллах, обратив наше внимание к поклонению, которое является основной целью сотворения человека, обратил также наше внимание к тому, что поклонение Богу, с одной стороны, делает человека выполняющим свои обязанности по отношению к Аллаху, а с другой стороны, делает истинного поклоняющегося и слугу Всемилостивого, обращающим свое внимание к выполнению им своих обязанностей по отношению к людям. Если человек не выполняет оба вида этих обязанностей, то тогда такой человек не является верующим, и более того, он будет причислен к высокомерным и надменным людям. Таким образом, Всевышний Аллах ожидает от каждого поклоняющегося и повелевает ему проявлять такую высокую нравственность, которую он должен проявлять, будучи смиренным. Никто не должен считать выполнение этой обязанности каким-то великим делом. Более того, выполнение своих обязанностей является обязательным для каждого верующего. Благодаря выполнению этих обязанностей Всевышним Аллахом и принимается поклонение. И в этом аяте ясно говорится о выполнении обязанностей по отношению к родителям, по отношению к родственникам, по отношению к сиротам и по отношению к бедным и нуждающимся людям. И также по отношению к соседям, являющимся близкими родственниками, и соседям, не являющимся близкими родственниками, и выполнение обязанностей по отношению к тем, с кем вы находитесь рядом, и по отношению к путнику, и по отношению к тем, кто находится у нас в подчинении и зависит от нас. Одним словом, в одном этом аяте наше внимание обращено и к заботе обо всех людях, и приказано выполнять свои обязанности по отношению к ним. Относительно выполнения обязанностей по отношению к родителям упоминается также еще в одном месте Священного Корана. В нем говорится о том, что когда родители пожилые, то для их детей является обязательным служение им и забота о них, и это не является каким-то одолжением им. А что касается выполнения обязанностей по отношению к родственникам,
то если муж и жена по отношению к родственникам друг друга будут выполнять свои обязанности, выполнять которые Всевышний Аллах тоже повелел, то многие семейные ссоры прекратятся, и в этих семьях появится атмосфера любви и мира. Ко мне поступает информация о ссорах, происходящих в некоторых семьях. Такие семьи в эти дни Рамазана должны обратить на это особое внимание. И вместо того, чтобы настаивать на своем, проявляя упрямство и эгоизм, они должны стараться уладить свои семейные ссоры и жить мирно. Забота о сиротах тоже является одной из важных обязанностей. Мы должны приложить усилия для того, чтобы сделать их полезными членами общества. Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, придававший особую важность выполнению обязанностей по отношению к сиротам, сказал: «Я и воспитывающий сироту будем в раю также близки», и соединил указательные и средние пальцы, то есть они будут очень близки. Так что каждый член общины должен помнить о важности этого, и мы должны расходовать на заботу о сиротах. В общине существует фонд, занимающийся заботой о сиротах. Затем в этом аяте говорится о выполнении обязанностей по отношению к нуждающимся и бедным. Сюда входят расходы, связанные с их образованием и лечением, а также расходы на свадьбу. В общине существуют соответствующие фонды для покрытия этих расходов. Состоятельные люди в общине по своей возможности должны совершать пожертвования в эти фонды. Затем Всевышний Аллах приказывает выполнять свои обязанности по отношению к близким родственникам, родственникам-соседям и соседям, которые не являются родственниками. В число соседей входят те соседи, которые являются вашими близкими родственниками, соседи, с которыми вы имеете дружеские отношения, но заботу следует проявлять даже о тех соседях, с которыми вы хорошо не знакомы. И таким образом, в число соседей входят не только близкие соседи, но также и далекие соседи. В их число включаются и те ваши соседи, с которыми у вас нет хороших отношений, но они нуждающиеся. Это и есть то прекрасное учение, которое распространяет любовь и закладывает основы примирения и мира, и после этого создает атмосферу мира и спокойствия. И затем в этом аяте говорится о выполнении своих обязанностей по отношению к тем, с кем мы находимся рядом, и путникам. Этот аят объемлет учение о выполнении обязанностей мужа и жены по отношению друг к другу, а также друзей, товарищей и тех, с кем вы работаете, а также объемлет начальников и подчиненных, изрекая: «И тому, кем владеют правые руки ваши». Всевышний Аллах обратил наше внимание к выполнению своих обязанностей по отношению к любому человеку, находящимся у нас в подчинении и зависимого от нас. И рассказав обо всех этих обязанностях, Всевышний Аллах изрекает, что если вы не выполняете все эти обязанности, то это означает, что у вас есть высокомерие и гордость, которые Аллаху очень ненавистны. Это является прекрасным учением ислама для установления и распространения мира и спокойствия во всем мире и для выполнения обязанностей по отношению ко всем группам людей. Так что эти дни Рамазана, которые нам доступны и которые делают нас приближенными ко Всевышнему Богу, более того, сам Всевышний Бог приблизился к нам. И Он хочет вознаградить тех людей, которые, поклоняясь Ему, выполняют свои обязанности по отношению к Нему и выполняют свои обязанности по отношению к людям. Как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, проявляя смирение, мы должны обращать особое внимание на выполнение всех видов своих обязанностей. Эти дни Рамазана из-за его особой атмосферы обращают наше внимание к поклонению Аллаху наилучшим образом, и они также обращают наше внимание к совершению и других благих дел. Мы должны стараться извлекать из этих дней как можно больше пользы. Если мы хотим, чтобы наши поклонения были приняты, тогда нам необходимо уделить особое внимание выполнению своих обязанностей по отношению к людям. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Если вы хотите, чтобы на небе Бог был доволен вами, то станьте такими, как два брата одной матери. Проявляйте милосердие по отношению к своим подчиненным,
своим женам и своим бедным братьям, чтобы на небе к вам также было проявлено милосердие. Станьте поистине принадлежащим Ему, чтобы Он тоже стал вашим». А затем в другом месте Он изрекает: «Тот, кто желает прожить долгую жизнь, должен призывать к совершению добрых дел и приносить пользу Божьим творениям». Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность вместе с поклонениями выполнять также и другие обязанности, которые связаны с выполнением обязанностей по отношению к людям, чтобы мы стали истинными слугами Всемилостивого, и чтобы в этот месяц Рамазан мы обрели большее приближение к Нему, чем это было раньше, и затем сделали это постоянной частью своей жизни. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназа Гай по двум покойным. Имя первой покойной, уважаемая Хидаят Биби, жена уважаемого Умара Ахмада, покойного дервиша Кадьяна. Она скончалась 4 июня после непродолжительной болезни. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Она прожила тот период, когда ее муж был дервишем Кадьяна, с большим терпением и благодарностью Аллаху. Она регулярно соблюдала посты и молитвы. И она регулярно совершала молитву Тахаджуд. Она сильно любила священный Коран, была очень гостеприимной, очень богобоязненной и искренней женщиной. Она имела честь научить многих детей читать Коран и его перевод. Покойная была Муссия. Она оставила одну дочь и двоих сыновей. Ее старший сын после служения общине вышел на пенсию, а второй сын все еще служит общине, а ее дочь живет в Рабве. Имя второго покойного, уважаемый Молви Мухаммад Ахмад Сахиб, бывший преподаватель Ахмадийского университета в Рабве, который после непродолжительной болезни скончался в Рабве в возрасте 98 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был внуком сподвижника Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Хазрата Молви Мухаммада Абдуллы Сахиба, да будет доволен им Аллах, и сыном сподвижника Обетованного Мессии мир ему, Хазрата Хакима Мухаммада Абдуль Азиза, да будет доволен им Аллах. Он закончил среднюю школу в своей родной деревне Бени-Шаркапур, округа Шайхапура. Затем для получения дальнейшего образования он уехал в Кадьян. И после обучения в Ахмадийском университете он получил диплом проповедника. В 1939 году, когда он посвятил свою жизнь служению общине, Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, отправил его вместе с уважаемым покойным Маликом Сайфуром Рахманом в одно известное медресе в Дели для изучения фикха и хадисов, чтобы затем они стали преподавателями этих дисциплин. После этого они продолжили свое образование еще в двух местах в Диабанд, Сахиранпуре и в Лахоре. До раздела страны на Индию и Пакистан он имел возможность служить общине в отделении по общим делам и в отделении завещаний. Когда в Пакистане был построен Ахмадийский университет, Хазрат Обетованный Реформатор назначил его преподавателем, и он имел возможность преподавать фикх и хадисы в течение 40 лет. Он имел возможность перевести на язык урду одну часть известной книги по фикху «Бидаятуль Муджтахид», которая была издана под названием «Хидаятуль Муктасид». Он также имел честь служить общине в качестве судьи и в судебном органе общины. И 1 год он являлся главным судьей. Он был очень смиренным человеком, много молящимся и с мягким характером, очень богобоязненным и искренним человеком. Его сотни учеников имеют честь служить общине в разных уголках мира на разных должностях. Покойный был Мусси, и он оставил 7 дочерей и 4 сыновей. Да возвысит Всевышний Аллах степенями в раю этих 2 покойных, простит их и окажет им свое милосердие. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху, ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи, ва на'удзу биллахи мин шурури анфусина, ва мин саййиати a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.